Я хочу жити в національній державі, яка є сильна духом, і гордиться синами на весь світ. Вона одна такої більше не буде. Ми згодні Згинути в бою, Щоб перемогу здобути. Я хочу жити в національній державі, яка є сильна духом, і гордиться синами на весь світ. Вона одна такої більше не буде. Ми згодні Згинути в бою, Щоб перемогу здобути. Якщо українська нація буде змушена боротися за своє існування, за свою державність, на два, на три, на скільки завгодно фронтів, то організований націоналістичний рух на це готовий. Українські націоналісти готові протистояти по цілому світові. Иначе для чего тогда есть нуя залия, тя, на тя, Украина, для чего пролито море крови за последние рік півтора рубеж и последние сотни тысячелетий. Видишь, его вариантов у нас немає. Слава Да Вы хотели крови, мы вам ее дали. Вы захотели смерти, но мы не умираем. Если нас не станет или будет мало, Саша Белый нам мы поможет. Мы не забыли той Майдан, и чтобы они також не забывали, что скоро мы уже також заплатим. Коктейли МОТА у них под веками, не только біля Верховной Ради. Мы должны показать, века. что у нас должна быть влада веками. украинская. И украинцы являются вершиной этой влады, а не поставленными под Как было на Майдане, как мы шли в бой и знали, что ты с нами плечо к плечу держали Назад не отступали Пришлось прощаться с другом Его мы потеряли мы а, Наша акция нацелена на то, чтобы снять нет, неприкосновенность с депутата Ланьо, чтобы привлечь его к уголовной ответственности, вот, чтобы это был публичный арест. Музычка дергал прокурора за галстук, его в детстве полтора года этого прокурора приняли на взятку. И полтора года он наносил вред и воровал наше государство. Так может быть действительно стоит поверить один раз все вместе собраться и навести порядок у нас в стране. Слава Украине! Смерть врага! I